Блин, елка упала. Ребят, всем привет. У нас замело. Капец какой-то. Вчера вечером такая погода хорошая стала. Этих становится все меньше. Сугробы, конечно, дождались снега, но что-то как-то не вовремя. Или как? Ой, ощущаться надо. Все прям по колено. Ой. Да, блин, капец. Блин, все замело. Ой-ой-ой. Ой, как у вас. Ой, привет, привет. Ты со мной здороваешься. Да, уже курочка сидит. И все еще спят. Хотя время уже 8 часов. Но все еще спят. Солому вчера накидала. Так чуяла прям, что надо. Это я затарилась немножко кормежкой. Ну, я 40 мешков купила. Сюда немного занесли. Остальное все в гараже. Я прям как знала, что будет... Ой-ой-ой. Что будет снег. Прям, чтоб мне тут дробить. У меня дробилочка, тут бочечка все. Розеточка. Все, я тут... Настя уже строит гнездышко. Хотя еще месяц до пороса. А она все строит гнезда. Я же у тебя сейчас все это вычищу. Моя девочка уставшая. Оба. Прям видно, как поросятки в пузе это, шевелятся. Ну-ка. Вот ты моя девочка. Вот ты моя девочка. Ой. Ты что, заголодался, бедный? Все идет своим чередом, да? Ребят, короче, выяснила я. У меня, оказывается, 8 петухов. Да, он подтверждает. Блин, я не знаю, каких убрать. Они все такие красивые, блин. И жалко прям. С одной стороны жалко, а с другой стороны они же курочек мучают. И отсадить некуда. Везде все занято. Коровам нельзя. Потому что их помет влияет им на печень. Ну, так мне сказали. Ты чистишься? А здесь места нету. Если даже и сделать тут клетку хотя бы, надо до конца прям все делать, до верха. А мне будет неудобно с этой клеткой. Вот 2 штуки еще надо, потому что скоро начнутся отелы. Скоро будут поросята. А потом все отсаживать. Вот эта дама, ну прям вообще, вот эта дама мне отвязывается и все. Ой, как... Ты чё? Ну чё ты отвязалась опять, вишня? А, девочка моя. Прям отвязывается капитально она. Вставай. Прибить надо. Я прибивала 2 раза. А толку от моего прибивания нету. Да, девчонка? Уже все старое в этом сарае, блин. Все надо переделывать. Ну, бессовестная. Бессовестная девочка. Ну, так чисто я вчера и рисончика отсадила от нее. Не холодно, тепло. Самое главное, тепло. Все меня там потеряли. Ребят, некогда. Вот предновогодняя вот эта суета. У девочек елка. У маленьких в садике, у старшей в школе. Приходится ездить в город часто. Подарки, там вот это все.
подарки, сладкие подарки. Короче, все равно еще не готово ничего. Ну, почти все готово на елку. Сегодня должна быть елка. Но отменили, потому что вот так. Даже из дома некоторые не могли выйти. Так что вот так, ребят. Всем спасибо. Всем пока-пока.